Приветствую вас на канале Ростмото. Давно не выходил в эфир. На смену морозам к нам пришел снегопад. Выпало такое хорошее количество опилий снега. Можно сказать, поглушители снег. Реально снимает, да? Так, ну а мы тем временем, пока это возможно, все катаемся. Ну вот, немного прокатился на мотоцикле по снегу, порол. Он, в принципе, ему тяжело идти, коляска втыкается и заднее колесо просто-напросто буксует. Вот, а там, где почистил трактор, он спокойно едет. Все-таки без привода снежный ров тяжеловато ездить, такой оффроуд. Здесь у нас почистить надо. Так, в целом, вроде все неплохо. У нас сегодня 1 января. Довольно погода теплая. Минус 9 градусов, минус 8, возможно, еще теплее. То есть, везде по-разному.
Куда уйдешь? Снимайте снег. Вот и подошел к концу первый день 21 года. Провел я его за мотоцикл. Катался по сугробу, да и не только. Всячески, можно сказать, издевался над Уралом, но в меру дозволенного. Снег пока пушистый, хорошо, мотоцикл едет. Ничего критичного пока не произошло. Тьфу-тьфу-тьфу. Единственное, как бы, на переднее колесо нам бы
планах приобрести какую-нибудь более грунтозацепную, потому что с этой абсолютно руль не поворачивает ни в какую. Ну и коляска, конечно, она втыкается, тяжело мотоциклу. Думаю, надо отрегулировать ее наклон. Может, это изменит как-то ситуацию. Ну а так, в общем и целом, покатушкой я доволен.